Включить. Аллилуйя. Раз, раз, раз. Спасибо. Слава Господу. И у нас сейчас прекраснейшее время прославить царя царей, Господа Господствующий, нашими финансами, со щедрым сердцем, с благословенным сердцем каждый, кто приготовил даяние. Это большая привилегия, что мы можем еще посеять Господу. Что мы можем. И уже многие столетия, представьте, я знаю, что другие страны, они не сеют Иисуса Христа, потому что они Его не знают. Да? А мы здесь, Европа, уже много лет, больше тысячи лет, Европа, она верит в Иисуса Христу. И она сеет. Представляете, столетия мы пополняем тот небесный банк, который в действительности не осхудеет никогда, никогда ничего не пропадет там в этом банке. Никто не заберет, не подкопает, не украдет, не сбанкротирует, не скрахует. Можете представить себе такой банк на Земле, небесный. И каждая крона наша. Каждое пожертвование, оно там записывается. Я вам хотел прочитать, и есть возможность еще посеять, потому что придут времена, когда все остановится. И уже никто ничего не будет сеять. Я бы хотел зачитать Откровение Иоанна Богослова, как пришло на сердце. 18 глава с 4 стиха по 20. -й. И услышал я иной голос неба, говорящий, выйди от нее, народ мой, чтобы не участвовать в грехах Ее, и не подвергнуться Я с ее. Ибо грехи ее дошли до неба, ибо воспламенул неправ... неправды ее, воздайте ей так, как она воздала вам, и вдвое воздайте ей по делам ее, в чаше, в которой она приготавливала вам вино, приготавливайте ей двое. Сколько славилась она и раскошествовала, столько воздайте ей мучений и горести, ибо она говорит в сердце своем, сижу царицею, я не вдова и не увижу горести. Зато в один день придут на нее казни, смерть, плач, и голод, и будет сожжено огнем, потому что силен Господь Бог, судящий ее, и восплачут, и возрыдают. Они, цари земные, блудодействующие, раскошествовали с нею, когда увидят дым от пожара ее, стоя издали от страха мучения ее, и горе, горе, Говоря, горе, горе тебе, великий город Вавилон, город крепкий, ибо один час пришел суд твой. И купцы земные восплачут и пострадают они, потому что товаров их никто уже не покупает. Товаров золотых, серебряных, и камней драгоценных, и жемчуга, и бессона, и парфиры, и шелка, и пограницы, и всякого благовонного дерева и всяких изделий из слоновой кости, и всяких изделий из дорогих дерев, из меди и железа и мрамора, корицы и фимиама, и мира и ладана и вина и елея, му, муки и пшеницы, и скота и овец, и коней и колесниц, и тел и душ человеческих, и плодов угодных для души твоей и стало у тебя, и все тучное и пристательное удалилось от тебя. Ты уже не найдешь его, торговавшие всем сим, обогатятся от нее, станут вдали от страха мучению плача и рыдая, и говоря, горе, горе тебе, великий город, одетый весом и парфиру по границу, и украшенный золотыми камнями, драгоценными и жемчугом, ибо в один час погибло такое богатство, и все кормчие, и все плывущие на кораблях, и все корабельщики, и все торгующие на море стали вдали. И, видя дым от пожара ее, возопили, говоря, какой город подобен городу великому, и посыпали пеплом головы свои, и вопили, плача и рыдая, горе, горе тебе, горе великий, драгоценностями, ценностями которые, которого обогатились все имеющие корабли на море, ибо опустел, опустел, ибо опустели в один час. Веселись, веселись о всем Небо и святые апостолы и пророки, ибо совершил Бог суд ваш на Ним. То, что я говорил, что придет время. Вы представьте, там все корабли, там бизнес крутился, там миллионы, миллиарды, это описывается в время, которое будет при конце. Потому что все что-то продают, покупают. Вот. И что интересно, оно все остановится, потому что земля и все дела на ней сгорят. Первый мир был потоплен водой. И в Ноевом ковчеге спаслись несколько человек. Второй же мир, Слово Божие говорит, еще один маленький стих. Второе Петра, Петра 3.10. Придет же день Господи, как так ночью, и тогда небеса с шумом придут, стихии же разгоревшись, разрушатся земля, и все дела на ней сгорят. Не только земля сгорит, но и все дела. Те бизнесы, которые они там крутили, делали ничего не отдавали, им это все не засчитается. Все дела, они сгорят. Вы думаете, сохранится какие-то бумажки, доллары или евро или что-то еще? не сохранится мы все говорим. Может кто-то думает, что серебро не расплавится, и золото расплавится, не сохранится. Может виртуальная валюта, которая в компьютере там заделана и каждый имеет счет, компьютер тоже дают. И те счета потеряют. Статистики не будет. Но что же останется? Как вы думаете? Вот я вам вопрос церковь задаю. Что останется? Что? Какой банк останется? Какой банк останется? Что будет подсчитано там? Как вы думаете, вопрос? Отвечать. Может кто-то ответить? Небесный банк. Вы знаете, Бог любит даяние. И Он подсчитывает. Никто ничего не сможет там украсть. Никто ничего. Все, что мы даем, это даем на благое дело. Оно все там будет фиксировано. Это слава Богу Даем с радостью, с любовью, с миром, с пониманием Слова Божьего. Здесь есть десятины. Аллилуйя. И пожертвование. Десятины мы даем сюда. И пожертвования. Пожалуйста. Спасибо Господи, спасибо